Приходит мне смс от подписчика. Стиралка LG через раз сливает воду. На адресе наблюдаю такую картину. В общем, здесь сломанный насос. Понимаю по звуку, что скорее всего оторвана крыльчатка насоса. Машинка у нас стоит с водой, с вещами. Поэтому сливаем с нее воду и достаем все это белье. Сняв переднюю панель управления, вижу здесь обильное количество всякой ржавчины, потеков. Дальше вот так вот на двойной скорости все разбираем. Сняв переднюю панель, теперь у меня появляется свободный доступ к помпе. Вот как выглядит старый насос. Заменив помпу, переходим к нашей ржавчине, которая была в начале ролика. Решаю все это герметизацией дозаторной коробки и пайкой. Сходил в машину за герметиком, пришел и все успешно восстановил. Из-за того, что дозаторная коробка подтекала, один из двух амортизаторов задубел, заржавел, и на отжиме у машинки появлялась посторонняя вибрация и посторонние звуки. Амортизаторы вожу с собой, поэтому этот ремонт удалось сделать за один визит. Все обратно собрал, все проверил. Контакт у меня в профиле. Всем добра.